в нашу городка прибыл КАМАЗ военнослужащими Российской Федерации, вооруженными стрелковым оружием, бронежилетах, касках. И предложили нам разоружиться, сдать оружие, перейти под охрану, перейти под охрану вооруженных сил Российской Федерации. Я заявил, что так как я являюсь военнослужащим вооруженных сил Украины, выполняя приказы командующего военно сил, поэтому ни о каком разоружении речи быть не может. Я заявил, что в соответствии с приказом командующего вооруженных сил Украины, Мирала Березовского, ни, один, ни одно построение не, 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 может проникнуть, не может проникнуть за забор воинской части. В случае проникновения на территорию воинской части будут применены все силы и средства вплоть до применения оружия на поражение. Поэтому в избежание кровопролития, в избежание кровопролития я попросил старшего командира этого подразделения отодвинуть личный состав от забора на группу дороги и не предпринимать никаких мер по попыткам проникновения на территорию военного городка военного города. все на это было мне предложено сдать оружие на что я ответил отказом все а Тип что если не сдадите что они сказали ничего я предупредил возможных последствий. Я сказал, что здесь, пожалуйста, мы не препятствуем передвижению, у нас таких полномочий нет, но защищать свою территорию, защищать жизни военнослужащих, мы будем соответственно, со всеми требованиями устава. Мы люди военные, давали присягу народу Украины, поэтому будем выполнять свои задачи. Ну, знаете, когда стоишь перед несколькими десятками вооруженных людей, я вышел к ним без оружия, вышел без оружия. Естественно, как нормальный человек, я чувствую, что неуютно. Но тем не менее, мы люди военные, мы обязаны выполнять приказы, мы давали присягу, поэтому будем выполнять мы в до конца, пока нам не посадят другого приказа. Чем приказы вы подчиняетесь? Мы, по... но... мы подчиняемся приказам командующего военно-морских сил, вооруженных сил Украины, адмирала Березовского, который находится в Севастополе. Его не